На Арбате в магазине за окном устроен сад. Там летают голубь синий, снегири в саду свистят. Я знаю такую птицу. А стеклом видал в окне. Я видал такую птицу. Теперь не спится мне. Ярко-розовая грудка, но блестящие крыла. И не мог ни на минутку оторваться от стекла. Из-за этой самой птицы я родил 4 дня. Думал, мама согласится. Будет птица у меня. Но у мамы есть привычка отвечать всегда не то. Говорю ей про птичку, а она мне про пальто. Что в карманах по дыре, что дерусь во дворе, что поэтому я должен позабыть о снегире. Я ходил за мамой следом, поджидал ее в дверях. Я нарочно за обедом говорил о снегирях. Эх, трудно было жить на свете. И, по правде говоря, я терпел мучения эти, только ради снегиря. До чего же я старался, я с девчонками не дрался. Как увижу я девчонку, погрожу ей кулаком и скорее иду в сторонку, будто я с ней не знаком. Мама очень удивилась. Что с тобой? Скажи на милость. Может, ты у нас больной? Ты не дрался в выходной? И ответила с тоской. Я теперь всегда такой. Добивался я упрямо, повозился я не зря. Чудеса, сказала мама, и купила снегиря. Я принес его домой. Наконец, теперь он мой. Я кричал на всю квартиру. У меня снегирь живой. Я им буду любоваться. Будет петь он на заре. Может, снова можно драться. Завтра утром во дворе.